Всем привет! Приехали с Папаней на Жемконку, на протоку. Палаточка, поставили жерлицы. Вот две первых сработки, одна там, одна вот стоит. Посмотрим. На удочке две порожки и все. Отставил сколько? 5 жерлиц. Одна тут стоит. Погода жара. Сколько было? 18 что ли градусов выезжали в 7 утра. Вчера ветер, за ночь снега подкинуло. Размотало. Что-то дергает. Есть контакт. Хей, яшки-матрешки. Отпустить не удастся. Совсем заглот по самый желудок. Вот такой желудок. Придется брать. Ладно. Нет. Такая вот мелкая зубатка. Протока каменная. Вот такая первая щучка. Так, сработала жерлица. Смотрим. Размотала. Что-то есть. Хуя побольше, чем то. Оп. Отлично. На, кушка взяла.
килограмм с копеечками. Нормально. Что-то в палатке ни хера не клюет. Бегал, пробурился. На балансир пусто. Потом вышел, взял мормышку. Вот, на одной лунке нашел хорошая сорога. 20, наверное, с лишним. Поймал кальмарика. Пань туда сел. И, по-моему, перестала клевать. Еще ребята подъехали. Вот так вот. Пока вторая работа. Короче, рыбачим. Ловим. Кто-то ловит, кто-то нет. Оп, есть. Хороший размер. Очень хороший. Хуп. Я, по-моему, в кадр там не попадаю. А? В кадр, по-моему, не попадаю. Рыбачили. Поставили палаточку. Но ничего не клевало. Взял бур, бегал, бурился, искал. На одной вот нашел сорожку. Клевало. Пробурили еще одну лунку, перетащили палатку. Так вот по-бичарски, но хоть клюет. Периодически иногда хорошо, иногда притихает, но клюет. По-моему, первый раз тогда на этом месте. Есть контакт. Такие здесь считаются уже мелкие. Так, хорошо. Потягали. Сангарский. Как в сангарах. Когда снег идет, сразу клюет. Раньше было. Вчера было 37, сегодня утром 18, да? Утром 18 было. Ветер, снег. Ну хоть клюет. Снежинки залетают. Он падает, оказывается. А? Куда падает, оказывается. Что-то перестало совсем. Можно сказать. Клюв трещит.
Снег в палатку залетает. А? Аж снег в палатку залетает, говорю. Это что? Скрипит, идет. Ну, хорошо. Вот так, в общем, сидим. Моя удочка. Прямо на снегу, не чисти. На скорую руку. И там пакетик. В коробочку уже не влез. Килограмм 10. Отборная красноперка, да? Хорошие сырожки. Все съедобные. Даже на наживу. Можно сказать, нечего взять. Так, сработала жерлица. На той же бесючка попалась. Размотала. Контакт. Маленько, что ли? Или сама идет? Оп. Шнурочек. Идет. Оп, успокойся. Хорошо взяла. Вот такая. Килограммчик. Чуть поболя. Снег идет. Сидим. Третья щучка. Нормально. Я камеру поставишь, если открывать. Опарыши красно-белые. Кивок, шланг. Удочка на окуне. Накульется рога. Ну давай. Хочет позировать. Сложушки. Ничего тоже не хочет. Ну, затишье. Только что уже клевало. Угу. Сейчас похуже, да? Холостых поклевок много. Есть контакт. Пойдет. Но мою не хочет.
Лунки, наверное, метра сколько тут? 1,5 метра. 1,5 метра. Разница ощутимая. Ну давай. Еще одну на камеру. Ух, сразу. Еще и протухнет. Ух ты. Что там? Крупняк? Тяжело шла, сейчас подольше пошло. 2, наверное, было. О, нормально. Хорошо. Папаня тягает. Ладно, продолжим мы тоже.